Приглашаю вас на этот расклад, мои родные подписчики и новые друзья. Как сложилась его жизнь после разлуки с вами? Интересная тема, потому что часто бывает так, что мы разлучаемся с кем-то, и нам интересно, как они живут, потому что мы привыкли принимать огромное участие в их жизни. А здесь будет расклад на вот этих картах белых котов. Это интуитивный расклад. Это Таро. И я посмотрю для вас на эту тему. Карты откроют. Вопрос такой. Как сложилась его жизнь после разлуки с вами? С кем он живет? Где он живет? Что чувствует? Что думает? С кем общается? Какое его материальное состояние? Какое его здоровье? Все о нем. О человеке, который занимал большую часть вашей жизни. Вы в него вкладывались, и что-то пошло не так. Вы знаете, иногда так бывает, что мы обижаемся на судьбу, но плохие люди, которые нам не созвучны, для нас они плохие. Они уходят из нашей жизни для того, чтобы дать нам смелость и открыть дорогу к тем людям, которые будут с нами созвучны, сделают нас счастливыми. И иногда так бывает, что мы держимся за то, что для нас не работает, потому что уже много вложились в эти отношения. И давайте посмотрим, что скажут карты. Как нам выбросить из сердца, из головы, из ума, из ощущений телесных то, что для нас уже больше не работает. Как сложилась его жизнь после разлуки с вами? На самом деле эта карта неплохая. Она хорошая, даже можно сказать. То есть он старался, во всяком случае, после разлуки с вами он старался зарабатывать деньги. Может быть, потому что с вами у него денег не было, и он хотел вам и себе доказать, что он это может. Он старался очень сильно, он вкладывался. Он искал себя. Он искал себя, хотел найти свою путеводную звезду. Старался в профессии, старался зарабатывать хорошо, строить новую жизнь для себя. Но, как вы видите, тройка меча говорит, что у него мало что из этого вышло. Это карта отчаяния. Вот 3 карты стараний его. Он пробовал быть успешным во всех отношениях и построить новую для себя жизнь. Но ему не давала покоя память, потому что тройка меча – это раненое сердце. Память о том, что он сделал плохо. Кстати, он раскаивается по тройке меча, вот в сочетании с этими 3 картами. Знаете, почему он раскаивается? Потому что он видит, что жизнь без вас намного хуже. И он не ожидал, что будет так плохо. И он не ожидал, что он получит такую обратку, что бумеранг пойдет за все его причиненное вам зло и за все неудачи, которые он вам доставил. Карта сама перевернулась, посмотрим, что это. Он себя корит, потому что это туз меча. Он себя обвиняет. Он считает, что его злой язык сыграл какую-то злую шутку. Он считает, что он действительно понял, что он вас обижал. И туз меча говорит, что то, что он обижал вас и незаслуженно абсолютно оскорблял или же вел себя неподобающим образом, не так, как мужчине подобает вести себя, это ему стыдно за это. Вот тройка меча и туз меча говорят, что ему стыдно за это. Он хотел бы все вернуть и изменить. Сердце у него разбито. Потому что не только вы его любили, он тоже вас любил, но он не умел любить. Да, одно дело любить человека, а другое дело уметь любить. Он не умел любить. Абсолютно не умел любить. Опять тройка, но вот эта тройка уже созидательная, это тройка пентаклей. Он себе сказал: никогда больше я не обижу женщину, не предам.
никогда больше я не буду быть эгоистом в отношениях, да, потому что тройка – это когда люди умеют договариваться. Он дал себе слово, потому что до сих пор ему стыдно за то, как он себя вел в ваших отношениях. Вы знаете, что было между вами, да, вы только знаете. И то, что я говорю, и то, что показывают карты, это, конечно, резонирует с вами абсолютно уникально. И вы понимаете их на особом уровне, потому что ведь ингредиенты понимания карт, они замешаны на том, что вы видите, что я говорю, и то, что в вашей жизни происходит. Без того, что в вашей жизни происходит, не получается расклад. Потому что каждому раскладу нужен вопрошающий, спрашивающий. И это вы. И каждый расклад может помочь спрашивающему, если спрашивающий готов услышать эту правду. Да? Квантом он тоже чувствует, конечно, вас. Он чувствует, что вы думаете о нем до сих пор. Он чувствует, что у вас горечь из сердца, и в то же время любовь, и в то же время есть... Вы тоскуете о нем. Есть какая-то составляющая вас, большая у некоторых небольшая, составляющая, которая тоскует о его руках, о его глазах, потому что у вас была страсть с ним. И это показывают карты. И он тоже тоскует о вас. Но его жизнь сложилась почему неудачно? Потому что в центре вот здесь у нас мечевые карты. Он, во всяком случае, пробовал жить без вас, но все не имело смысла. Знаете, как безвкусная еда. Он пробовал жить без вас, но у него ничего не получалось. Каждый раз он делал усилия и назад падал вот в эту яму, когда его плохой характер постоянно... Он не мог его поломать, не мог его изменить. Постоянно плохой характер ему указывал на дверь, да, в любых отношениях, с кем и где он сейчас. По этому раскладу видно, что у него были женщины, но сейчас он один, у него не складывалось с ними. Он встречался и расставался. Девятка меча говорит, что кошмарный сон буквально его жизнь – это как кошмарный сон. Знаете, почему кошмарный сон? Потому что тяжело человеку, который ничего не делает, у которого нет возможности делать. Понимаете? Например, нет приличных людей рядом, может, у вас нет приличных мужчин рядом, или нет достаточно средств, чтобы выглядеть как презентабельно и так далее. Это одно. Но у него, понимаете, другое. Это еще более жесткое понимание. Это когда человек делает, вкладывается, и он не получает результата. Потому что тройка пентаклей, когда человек вкладывается в что-то, хочет добиться успеха, хочет сам себе доказать, что он может быть в отношениях, потому что, может, вы ему в сердцах сказали когда-то, что с его характером нельзя ужиться. Он это запомнил и хотел бы сам себе доказать, что это не так. Но теперь он понимает, что вы были правы по девятке меча, потому что действительно у него ни с кем не складывается. Он хотел бы иметь любовь. Кстати, вот для него любовь очень важно иметь в жизни. Но он постоянно упирается на неудачи, потому что, видите, король любви здесь меняется на десятку меча. То есть его предают. Точно так, как он с людьми обратился, так и с ним обращается судьба. Его жизнь наказывает. Девятка меча, десятка меча. Видите, что делается? Карта сама выскочила, возьмем ее. Это карта дьявол. Заключил он сделку с темными силами. И здесь может быть даже десятка меча и дьявол вместе. Они создают вот такую очень нехорошую смесь. Это когда сделку с дьяволом заключили его предки, поэтому у него такой плохой характер. Мужчины жестокие были у него в роду, и он не виноват типа, да? Где-то виноват, а где-то и нет. Вообще, если очень тяжелая родовая история, человек, в принципе, даже не виноват. Хоть вы, может, многие и не одобрите эти мои слова. Во-первых, я читаю каналы карт, а во-вторых, так оно здесь и есть. Этот характер он унаследовал, потому что из поколения в поколение мужчины в его роду были жесткими, они не уважали женщин, они использовали женщин. Да? Вот, и что самое противное, мать у них... Вот судя по тому, что вначале вышло, это вот святое, да, их мать. А все другие женщины просто преступницы и эти, понимаете, да? Так как в церкви, кстати, часто бывает. Хоть я и обожаю церковь, но мне, как и во всем на земле, есть хорошее и плохое.
когда женщина, либо она святая Мария, святая Богоматерь, либо она проститутка, как Мария Магдалена, да. Точно то же самое и у многих, к сожалению, в родовых историях, и матери очень часто, к сожалению, делают это, потому что они хотят оставить сына себе, так его любят, не делить его ни с кем, им сын их несчастный, получается, да. То есть женщина или мать это святой, или она вот последняя уже, да, ее нужно изучать под микроскопом, ее во всем обвинять. Но знаете, если человека все время ненавидеть, в нем можно найти погрешности в любом человеке, да, в любом буквально. Так что вот у него родовая история очень, жуткая просто, жуткая. Но он до сих пор в поиске. Он до сих пор в поиске, он ищет в себе кого-то. До сих пор ищет. Но, посмотрите, это башня, карта башня. У него не получается, он ищет, но у него не выходит найти любовь. Карта башня, она самая плохая, в принципе, в Таро, да, когда все рушится, когда ничего нельзя собрать, никакие осколки нельзя сложить, склеить и назад воссоздать себя по кусочкам. Этот человек себя потерял. Дьявол вместе с десяткой меча, это самое вот... говорит о том, что он, в принципе, не виноват, что он такой получился. Из таких ингредиентов создалась его душа, создался его ум, его сердце. Сердце у него разбитое, потому что он, в принципе, сам себя не любит. Он себя считает где-то героем, который исправляет мир, да, тем, что вот он такой. А это геройство, оно лжегеройство, понимаете? Потому что в нем же в самом недостатков куча. Вот в чем дело. И это критическое отношение к людям, не к себе, а к людям, не к ситуации, а к людям, к женщинам, скорее всего, ему передалось. Ему внушили в детстве, навязали родовые программы. Он со временем становится такой паранойей, у него такая возникает, вот эта карта паранойи, 7 меча, когда человек боится своего прошлого, потому что знает, что в прошлом он сильно напортачил, сильно навредил другим. Он знает, что он делал много плохого в прошлом, что он обижал людей, не ценил людей, унижал их достоинство. А страшнее этого ничего нет. Когда он был эгоистом и использовал людей, вот это все 7 меча в этом понимании вместе с башней, понимаете? Вот невозможно подсмотреть значение карт, так научиться. Потому что я вам скажу, что каждая карта, это целая энциклопедия, да. И только в сочетании они познаются, их можно читать. А сочетание каждый раз другое. Это, 1 на миллион может повториться сочетание, и то вряд ли. А это закон probability, закон возможностей такой, да. Так что именно в этом сочетании, здесь 7 меча, она многое может означать, но именно здесь она означает, что ему стыдно смотреть назад. Потому что, когда он посмотрит назад, он видит, как он был неправ, и уже он теперь с высоты своего, может быть, возраста, может быть, с высоты своего опыта жизненного, он понимает, что он не просто был часто неправ раньше, много карт мечей. Он часто был жестокий, очень жестокий по отношению к людям. Он использовал людей и никогда от сердца, вот не было у него внутри такого желания помочь, приласкать, успокоить. Если он это и делал с вами, а я знаю, что делал так, у него была своя цель. Он хотел вами воспользоваться, хотел показать, что он хороший, добрый, чтобы заслужить похвалу. Мол, я хороший, я добрый. Вообще у человека есть эгоизм, повышенный эгоизм здесь, и он обвиняет всегда других, если что-то идет не так у него. Я хочу сказать, что 2 тройки вышло, и 2 прямо противоположные тройки здесь говорят о том, и посередине карта туз меча, что человек с такими установками жизненными не может начинать отношения, потому что они сразу предопределены, и сразу видно, что он останется один. Потому что вот весь кошмар, который он делает людям, к нему бумерангом возвращается по 9 меча. И это родовое, вот знаете, нельзя убрать из него никак. Здесь нужна большая работа, ритуальная работа большая, может даже помощь психиатра. Здесь нужна большая работа. В таком раскладе вышли 2 самые страшные, я бы сказала, карты. Это дьявол и башня.
И они говорят, вот все его попытки по карте башни, они никогда не увенчались успехом еще в построении отношений. Потому что он всегда думает, что... Потому что он мужчина, он носит брюки, да, так сказать, штаны, а у него больше прав на жизнь. Какая-то ерунда получается, да, непонятно, патриархальная какая-то каменный век непонятный. Поэтому он так горцует перед судьбой, здесь рыцарь чаш, а у него ведь слева и справа самые страшные карты. Пока он горцует, вот и смотрит, он притворяется часто глазами, да, он может быть красив собой, ваш мужчина, вот, о котором вы сейчас думаете, ну, не обязательно, ну, в общем, сексуальный, красивый собой, может, образованный, может быть, такой харизматичный, знаете, вот эта сексуальность, это и есть харизма. Харизма, не обязательно красота такая какая-то кукольная. У него все эти качества есть, такие манки, качества, которые он включает, когда он знакомится. И на самом деле он ищет жертву. Жертву для своих психологических разборок. У некоторых он нытик, зануда. Или же жертву для своего эгоизма, где он будет использовать человека. И, конечно, если строятся отношения на том, что я могу взять от этого другого человека, отношения сразу они обречены. А у него есть это. Что я могу взять, как я могу использовать, и как я могу показать свою женщину, чтобы мне завидовали. Вот все эти самые ущербные, очень низкая энергетика его намерений. Последняя карта вместе с картой башни открывает то, что он будет пытаться наладить свою личную жизнь, но у него ничего не получится. Он останется при своих интересах. И он останется с собой, которого он с течением жизни перестанет уважать. Он держит здесь эти мечи за острие. Подумайте, он сам себя ранит, потому что, во-первых, остается один. Во-вторых, в негативном окружении башни дьявол. А в-третьих, куда бы он ни бежал, везде у него враги. Вот он такой мнительный становится, везде у него враги. Вообще мнительность этому человеку свойственна. Амбиции у него огромные. Он хочет, если любить, так королеву, да, если владеть, так миллионами. И здесь такая ситуация, что сам он король, вопрос, да, а судьи кто? И если у него такая профессия в руках или столько денег, как он кичится, потому что если вы спросите, как у него в деньгах, но я вижу башня и семерка, его или кто-то обманул, или же он кого-то обманул, да, здесь тоже может быть такое, но в материальном плане у него тоже разруха, я вижу, ему не везет. Но даже не в этом плане, что ему не везет в материальном, а в том, что внутри он себя чувствует очень бедным человеком, ему никогда не бывает достаточно. Он переусердствует во всем. И вот это его нытье, вот это, знаете, занудство, переусердствовать во всем и думать, что он лучше, чем другие, сделал работу. Они оставили его одного, эти все его качества такие. Да, он до сих пор может быть в поиске, но смотрите, этот рыцарь идет на башню. Весь его поиск, он увенчается фиаско. Потому что первоначально, когда он завязывает отношения, он не видит человека как личность, да, он видит только какой-то как предмет, который можно использовать, можно ими кичиться, хвастаться, либо же использовать как-то. Будет ли ему выгодно с этим человеком? Он так, кстати, всегда себе друзей искал по выгоде, может, даже не признавался никому, потому что ему было стыдно. Он понимал, что так друзей не ищет, так не ищет тоже любовь. С возрастом я вижу здесь по башне, он останется один, скорее всего. Он будет понимать, он поймет. Вот эта обратка его так сильно стукнет, да, по голове, что он поймет, что так нельзя с людьми. Но тоже он видит, что поздно. По башне семерка меча поздно. Ему может не вести в делах по карте дьявол. Но не обязательно, потому что карта дьявол – карта плохого бизнеса, нечестного. Может, он делает нечестный бизнес, и вначале деньги у него появляются, и потом как пришли, так и ушли, и быстро уходят. И это все заканчивается, потому что бизнес у него непорядочный, да, он воспользовался кем-то, партнерами воспользовался, другими людьми, украл их идеи, украл их проекты, использовал людей, пообещал заплатить, не заплатил, вот это все дьявол, десятка меча. И эти люди стали ему врагами.
Так что врагов у него в жизни прибавляется. Но я смотрю, что любвеобильный он, ему нужны удовольствия, особенно сексуальные. Потому что и король чаш прошел здесь, и рыцарь чаш. Особенно сексуальные амбиции у него очень высокие. Но весь ряд, смотрите, да, несмотря на его поиск, несмотря на то, что он чувствует себя еще молодцом, несмотря на его возраст, часто мужчины так, они до такой степени глупые, и они вообще не оценивают, не видят себя в зеркале. Если женщина видит себя в зеркале наоборот, что очень жаль, как хорошая нормальная внешность, но женщина видит себя, вот одна критика, так мужчина, вот прямая противоположность, да. А с возрастом мужчина вообще не видит, что он уже в возрасте, что... Ну, соответственно, нужно жить, да, и выбирать себе партнеров. Он до сих пор видит себя молодцом. У них вообще, у них зрение какое-то, ну, видит же мозг, да, глазами. У них мозг полностью какой-то застывший, негибкий меч. Это единственная масть. Второй негибкая масть, такая, знаете, очень твердая, а то, что твердое, то и ломается, fragile, потому что он ломается, но он слишком твердое. Понимаете, да? Вот, поэтому я хочу сказать, что этот человек вообще не видит себя, какой он есть. Он думает, что он до сих пор вот молодцом, типа может только с молоденькими девочками, он им подстать. Но смотрите, его используют эти молоденькие девочки. И правильно делают, потому что он заслуживает этого, наверное. Посмотрите, какие карты. Видите, он убегает от них потом, ищет себе еще, и все у него в никуда идет. И он все равно в поиске, все никуда, и все равно горцует. А вы знаете, это, конечно, непонятная вещь с мужчинами происходит. С возрастом они больше и больше, вот как мечи становятся, мечевая масть. Кстати, меч – это масть второй женская. И именно мужчины, они же женщина внутри. А женщина – это мужчина внутри. Поэтому женщина, она внутри логический ум имеет, а мужчина нет. Ну, понимание женское, мужское, о том, что пассивное и активное. Да только в этом вы что подумали? Нет. Я ни в коем случае не сексист. Я вообще сейчас очень свободна в этом. Каждый человек сам решает, как ему жить, кого любить и как он себя видит. Не мое это дело, и вообще никому не советую. 21 век мы понимаем, что каждый человек сделан по-своему, по-особенному, по-уникальному, да. Но в двух словах скажу, что такое вот меч. Это холод. Это холод и опасность. Холод и опасность. Он внутри холодный и опасный. Потому что он почему-то считает, если он мужской масти, мужского достоинства, да, то он выиграл лотерейный билет у природы. Вот, к сожалению, патриархат это имеет. Нет уважения вообще к человеку. Обязательно вот это... Сексуальная принадлежность есть в патриархате. И это страшная вещь, это очень страшная вещь. И он страдает от этого. И надеемся мы все, что он прозреет и станет человеком, да. То есть начнет понимать, уважать других людей. Не нужно понимать, хотя бы уважать начнет. Вот, потому что я теперь вижу столько этого кругом. И действительно, мужчина с возрастом, он становится... твердый, то есть гибкость пропадает. Вот как этот меч. Гибкость пропадает, холодный и твердый внутри. Он почему-то думает, что лучше других. Вот этот мужчина, кстати, страдал этой проблемой с молодости. Тройка меча в самом центре, заметьте, это самый центр. Дьявол, тройка меча и вот рыцарь чаш. Всегда он горцевал перед миром и считал, что потому что у него там вот эти принадлежности такие половые, он выше, он лучше, он умнее. Вот это ужасно все. На этом основывается то, что вы расстались. Потому что если бы он к вам отнесся как к личности, да, вы бы не расстались. У вас была страсть, у вас было притяжение химическое на уровне химии. И были многообещающие отношения. Но видите, как все в один день рассыпалось, да? Все рассыпалось, потому что из-за него он послужил этим предметом рассыпания всего. Вы пытались складывать назад, может быть, вы даже пытались с ним опять жить, пытались с ним помириться. Он тоже пытался, но знаете, то, что он сказал, я буду стараться, я буду пробовать, я тебе докажу, что я
ну, ты для меня многое значишь. Вот это все были только слова. А на деле все рассыпалось опять. На деле он, может быть, даже 2 раза вы пытались. Но было все хуже. Смотрите, вы пытались помириться, 9 меча. Окей, опять рассыпалось все, потому что он показал себя с той же самой стороны, что и раньше. Даже еще хуже стал. Потом вы опять пытались по королю чаш. Он опять сдал обещание, там, например, не пить, там, не курить, не обижать, не гулять. Что у кого, девочки? Берите свое, то, что с вами резонирует, и получайте информацию. Информация – это самое дорогое в наше время. А то, что не резонирует, просто отбрасывайте за ненадобностью. Кто не знает, если бы вы заказали, есть такая тенденция неправильно понимать заказанные расклады. А там была та же бы история. То, что не резонирует, нужно взять, а то, что не резонирует, отбросить. Так всегда. Так всегда. Так что берите то, что резонирует в себе. И я смотрю, что у некоторых или вы однажды мирились с ним, или 2 даже в жизни. Но он, смотрите, каждый раз 9 меча. Как помирились, он показал опять себя. Помирились, уже 10 меча, еще хуже показал себя. И потом у вас уже отпало всякое желание мириться. Но сердце он вам съел. Он вас обесточил, обезоружил полностью, потому что дьявол здесь, именно вот его эта сексуальность по рыцарю чаш вместе с дьяволом, видите, съел вам сердце. Вы разуверились в мужчинах, конечно, он вас очень больно задел. И забрал годы, может, у некоторых так проиграется, что уже годы жизни забрал ваши, и до сих пор забирает, потому что вы о нем думаете. Этот расклад, я надеюсь, целительный, надеюсь, позволит вам понять, что жизнь продолжается. И если вы увидели, что еще один человек не очень хороший, но Земля, жизнь, она же показывает нам и тех, и других, которые для нас хороши, а которые нет. И в этом ничего страшного нет. Не все же должны нам подходить, правда? Но легко сказать, трудно сделать, если вы с ним прожили месяцы, годы жизни и вложились в него. И если еще он стал сущностью у вас в голове, вот здесь рыцарь чаш, что такой своеобразный подселенец, он стал подселенцем у вас в голове, который рушит все вокруг себя абсолютно. Потому что на химическом уровне он был один из тех, кто вам подходит. И один из тех, вот это ключевое слово, один из тех. Но почему-то вы думали, может быть, вам кто-то сказал, что только один может подходить. Нет, подходить могут 1000 из 7 триллионов людей. 1000 могут подходить. Но вы думали, что один. Поэтому годы жизни потратили, и он стал подселенцем у вас в голове. То есть как реальный, как виртуальный. Виртуальный – это и есть реальный. Священный Дух, Святой Дух, вот еще открыли его религиозные люди, очень много, там 5000 назад или дальше. Тогда уже интернет был открыт. Потому что Священный Святой Дух – это и есть интернет. Он везде, он сведущ, понимаете, да? В общем, ну это понимание, что мы все, мы одно общее. Так что я скажу одно. Здесь нужно понимать, что то, что его сейчас нет рядом с вами, его нужно, если можно, выбросить его из головы каким-то образом. Зачем вам дьявол в голове? Вот подумайте, да, вы же знаете, что он дьявол. Вы же знаете, если вы помиритесь, будет еще хуже. Он еще больше может обидеть. Вы знаете, что еще более изощренно он умеет обижать с возрастом. Так что желательно, чтобы вы знали, что человек, этот подселенец у вас в голове. И не очень-то думали, что на нем свет клином сошелся, да. Мне одно, я знаю, вы скажете, легко сказать, трудно сделать, но с каждым раскладом моим, как вот моя мантра, с каждым раскладом Колены, моя жизнь становится все лучше и лучше во всех направлениях. Почему есть эта мантра? Потому что каждый расклад – это реализация себя, это обновление себя, это нахождение своего пути. Понимаете, карты же здесь, это же не то, что я просто их читаю, потому что я проводник, работник света. Ну, а карты говорят с вами, и высшая сила разговаривает просто через мой голос, вот и все. Вот и все, понимаете? Но высшие силы с вами говорят, высшие силы говорят, не стоит он твоих страданий, не стоит он твоих слез, больше не плачь. Не нужно больше плакать. Потому что если даже с ним помиришься, опять все упадет, опять он себя покажет с плохой стороны. И опять он заберет у вас энергию, обесточит вас опять. Зачем вам такое нужно? Понимаете? Вот такой расклад, девочки. И ваши мальчики, надеюсь, ваши хорошие мальчики, которые
которые с вами живут и ценят вас, относятся к вам как к себе по-человечески, да. Но этот человек, видимо, к себе тоже не по-человечески относится. И, как я уже сказала, потому что у него не очень-то все в порядке в голове. А я, конечно, вас всех очень люблю, обожаю. И хочу сказать, что приходите на мои расклады, всегда получите подсказки от высших сил, используя для себя, проведете время. Сейчас в 2 словах я просто возьму здесь ели. И ель, она очищает. Это, кстати, специальная ель. Видите, она такая мягкая. Ель защищает от негатива и исцеляет то, что нужно исцелить. Исцеляет то, что нужно исцелить. Очень часто так в жизни получается, что только ритуально можно себе помочь. Именно здесь ритуально вы можете запросто себе помочь и улучшить свои шансы на успех. Я благодарю Творца, высшие силы, ваших ангелов, хранителей, заступников за то, что исцелили то, что нужно исцелить, и открыли дороги вам на любовь и на счастье. Будем видеться. Всем добра!